Добрый день, дорогие друзья! Чайник снова здесь. И сегодня у меня... Да, они в коробочках, поэтому я не мог не распаковать. Никогда не думал то, что когда-либо вообще буду распаковывать свечи. Но посмотрите, как блестит коробочка. Это Glorious Holy Panda свечи. Интересно, какие же они. И у меня уже есть идеи для того, чтобы... Ну, каким образом их вообще использовать. Вот, в общем, в дальнейшем ролики будут про это. Давайте же их распакуем и поговорим чуть-чуть о них. Glorious, получается, выпускают свои, ну, для никого уже не для секрет, да, что они выпускают свои Holy Pandy. Они очень похожи якобы по своей консистенции, если так можно сказать. Посмотрите, стикер панды! Какая милота! Я его думаю, я куда-нибудь его наклею. Ну, как всегда, вот эта вот картиночка Glorious. Вот. И сами свечи. Собственно, они выпустили, они очень похожи. Единственное там отличие у них, что у Glorious более такой есть, как сказать, чуть более четкий, что ли, звук. Вот, слышите, криспи такой. Ну, в общем, да, они отличаются чуть по звуку. Stem вроде как очень похож на тот, что используется в Holy Panda. И все остальное по материалам тоже вроде как похоже на то, что используется в Holy Panda, но это не совсем Holy Panda. Вот, у меня, я так понял, первая ревизия, судя по коробке, выходила еще одна ревизия, где просто убрали вот эту надпись Holy Panda и оставили Glorious Panda Switches. То есть Holy нет названия. Ну, в общем, прикольно. Они тактильные, 67 грамм. Посмотрим. И у меня есть планы на них, каким образом их вообще можно использовать. Что с ним можно делать, как замодить и так далее. Вот, вторую упаковку, я думаю, нет смысла распаковывать. То есть тут и так все понятно, да. Вот Switch. Он у него такой прикольный, милый оранжевый стем. В общем, посмотрим. А также... Ролик выходит в Новый год, вот, то есть сейчас, сегодня, 31-го, и я хотел бы всех вас поздравить с Новым годом, с наступающими праздниками, чтобы у вас все было хорошо, чтобы вы подписывались на мой канал, конечно же, и давайте следующий год проведем так же плодотворно, как и этот, будем развивать данный канал, и, то есть, благодаря вам, в том числе, он существует. Давайте не останавливаться на достигнутом, так сказать. А с вами был Чайник. Все еще подписывайтесь на канал, все еще ставьте лайки. Скоро будут ролики про вот эти Holy Pandy. И до новых встреч, ребят. Пока-пока.